ОНГ-511. Классный руководитель у нас была Ольга Владимировна Ренком. Каждый день с этим не работаю, поэтому... Что хотелось сказать. Как пять лет назад, как сейчас, снова подставили. Потому что не нету. Наверное, ну, личность такая сразу. Что хочется сказать? Э -э, много уже сказали в том плане, что техникум э -э, был такой опорной точкой, как вот да, спортсмены с низкого старта стартуют и у них там способление э, с помощью которого они отталкиваются. Вот техникум был тот, той опорной точкой, в которой э, в дальнейшем, ну, лично у меня и у большинства э, человек нашей группы, почему? Потому что у нас в группе было 26 человек, как сейчас помню, всех перечислять, естественно, не буду. 13 человек сразу поступило в Технологический университет. 6 человек в одну группу. Ну, остальных 7 человек как бы по другим группам. Вот, поэтому уже получив высшее техническое образование э, и участвовал уже в стенах технологического университета, естественно, были все те же самые предметы, и инструменты, и оборудование, и станки и так дальше, и так дальше. Поэтому, естественно, низкий поклон преподавателям э, за те знания, за те умения, которые были получены в этих стенах конечно, историй, приколов, воспоминаний, э, все просто их ну, рассказать их просто и вечера не хватит, и завтрашнего дня не хватит. Но я думаю, что уже когда вы соберетесь конкретно в свои группы, да, в свои классы, надо повспоминать, надо пошутить, надо вспомнить все самое хорошее. Несмотря на то, что в стране полный бардак, я другого слова не скажу, надо оставаться такими веселыми, жизнерадостными, помнить наш техникум, потому что э, ну, лично я техникум вспоминаю не только вот, да, на юбилейной даты 5, 10, 15. Своего рода, как говорится, по, по, работе приходится обращаться. И уже когда трудовую деятельность я начинал, то Олег Дмитриевич, я начинал на заводе карданных волов работать, Олег Дмитриевич обращался со студентами. И я работал в службе качества, и он э, хорошо знал директора по качеству, и обращался, и я уже студентам там организовывал там, класс и так дальше. Поэтому Воспоминания только хорошие. Ну, все еще хочется сказать. Не забывайте эту хорошую традицию мы когда вот с группой пойдем там, отмечать, я обязательно это тот скажу. Эту хорошую традицию встречаться и, как говорится, вспоминать и, как говорится, все самое хорошее обсуждать. Потому что я, когда у меня Владимир Иванович позвонил на той неделе, я говорю, мы хотим, значит, прийти и встретиться. Она говорит, так ну, вроде 10 лет, как бы, в основном масса прийти. А я говорю, а мы тоже хотим прийти, потому что нам это интересно. Но несмотря на то, что как бы пока не все нас сейчас 26 человек, потому что тоже многие ребята еще подъезжают, ну, там, в смысле, там, с Киева и так дальше. Поэтому они сказали, что к заведению, на которое мы выжили на новостриле, они успеют к этому назначенному времени. Всем спасибо вам большое, э, руководству техникума, сил, настроения, бодрости, осваивайте новые профессии. Да, чуть-чуть было сказано, что э, там, компьютерное направление, ну, как говорится, за да ним будущее. Поэтому осваивайте новые профессии, учите ну, молодое поколение. Пусть у вас все получается и самое главное здоровье. Потому что, как известно, без него не Спасибо за внимание. До свидания.